твою, в Бога мать твою, блядь, а. Спасибо. Днем рождения, счастья, здоровья, всего самого хорошего. Молодцы, креативненько. Креативненько. Все, дали подарки, что они меня Куда нам? да? Стой, блядь! Стой, на! Мы Стой по-быстренькому где? друг друга, понимаете? Мы по-быстренькому вам отдаем призочки. Объясните уже. Ты дятел, блядь. Щуркота тупая, блядь. Это все, что останется после меня. Это все. Светят звезды за твоим окном. Комбатантов 14-й гренадерской дивизии СС Галичина и так далее, и так далее. Эти люди нужны исключительно как пушечное мясо. Донатность у них пропадает. Они все оказываются на обочине истории. Условно, ни один человек из украинской политической элиты не станет назвать никого, кроме Бандеры и Шухевича. Подобных вещей вы с собой не возьмете.
запишу, а так не Значит, что такое? Это еще не Кудрин, Кудрин Златыщин. Ну, это было 98. Это было 98. Был малышка Алютка Кириенко. Алютка Кириенко. Нет, он был премьер. Он был премьер. Премьер, по-моему, сняли. Кто был? Министр финансов, не важно. Примаков был главный. Примаков был главный.